И всем привет! Сегодня мы играем в... Это любимая игра, только забыла название. Этот скин я там не делала. Я этот скин не покупала там за Robux. Я за этот скин за Robux не покупала, а просто тут есть... Во. Да блин. Все. Вот эта одежда, и там можно зайти и там брать всякие вещи. Их можно взять просто примерить. Но их надо покупать на Roblox. Их надо покупать, но можно примерить. Это в игре можете так. Давайте будем заходить. Это Пигги. Пигги голова. Еще какие-то стены появились. Он еще нас убьет. Ой. Так, все, стреляем. Подожди, сначала нас опять убьет. Ой. Я телепортнулась на эту штуке. У него еще фиолетовые глаза. Они розовые или пурпурные глаза. Я не вижу его. А все. Ну, какой-то цвет глаз пурпурный, наверное. Нажму сейчас телепортик. И... Подожди, наш окно. А нет. Так, бежим. Там телепортация. Так, еще. Фу. Телепортнулась. Вот где она? Где? Сейчас поближе немного. Ну все, вижу. На. Все, чуть-чуть и все, победили. Сейчас будет еще один босс. Тут несколько боссов. О, это картошка фри. Только что с ней? Значит, она падает. Ноги, что ли, не держатся? Где? Ой. Прям предо мной пролетела. На. Прям по голове получай. Где опять? Ой. Где он опять что-то кувыркается? Где он опять? Чего он туда-сюда летает? Подожди, не могу попасть. Так. Все, они не убили. Все убили? Они. Ой. Да и что он летает, крутится? Ой, он к нам идет. Все, теперь не к нам. Уже далеко. Где он? А вот вижу. И
Ой. Ща. Да, все, последний. Все, прям картошка фри. Вся упала. Ну, 201. Это королев. Корона сверху. Сейчас бриллианты эти разобьем. Сейчас сломаются. Чего у него голова такая большая? Блин. Телепортация. Ой, я не туда телепортируюсь. Мне надо сюда телепортироваться. На. Кубики летают. Походу... Да, блин. Походу он кубики такие разноцветные, как его и бриллианты на вот это, на короне. Сейчас ко мне идет, что ли? Телепортируемся. На. Хочется своими кристаллами бросаться. Давай, умирай. Чуть-чуть. Все. Ой, корона упала. Теперь он... Что это? Шар какой-то. О. Ой, ну это какой-то странный. Не знаю, что это какая-то акула, что ли? У него синие глаза. О, настоящий. Подождите. Он бежит. Куда он? Чего он так прыгает? У меня вот так. Он рукой меня кинул в эту красную жижу. Это кисель, что ли? Ой. Блин, еще опять меня кинет в космос. Или ногой как-то. Блин. Так, обратно телепортируемся. Да, где он опять? Там, что ли? Да, там. На. О, покус. Смотрите, линзы он надел. Он надел линзы. Линзы. В глазах зачем-то. Да блин, сейчас. Вайкись. Джижа. Ну сюда. На. Может, еще другие игры поиграем? Ой. Еще другие всякие игры поиграем. На, получай по башке. Давайте поиграем еще какую-то игру. Я выхожу. Пока еще нет. Давай поиграем.
Я знаю, кстати, одну игру, которая тоже моя любимая. Это дед, дед, дед Домво. Где дед Дом, может, 2? Вроде. Это не те дедомы. Тут есть моя любимая, может, тут надо поискать. Давайте стиральные машины поиграем. Стиральные машины загрузка. Сейчас, подождите. Я знаю одну команду. Это вроде команда или надпись. Сейчас. Где-то Его. Подожди, она не всегда работает. Это работает не всегда. Он чуть не... Ну, это не... Да, это не всегда работает. Наверное, потом будем это использовать, эту команду. Давай прям много какого. Ладно. Ну, сейчас слишком много надо. Дальше это заберем. Где тут еще есть горячие стиральные машины, только где они? А во, такие стиральные машины. Еще есть такая. На. Его свободная. Рэгдол нажимаем. Ой, что? Ой, блин, не успела залезть. Ничего, это освободится. Давай. Блин, у меня пропал вся кока-кола. Давай, залетай. Так. Подождите. О. Ой, одна нога застряла. Колесики, колесики. Ой, я прям кручусь. Я кручусь, как это, какое-то колесо. Колесо машины или это. Ничего не вижу. Я ничего не вижу. Ой. Так, блин. Все. Чуть быстро заканчивается. Как будто даже секунду не прошла. У меня одна нога потерялась. Эй.
Все. Покрутились. Полетели сюда. Надо ждать. Крутюсь я. Ну давай сюда пока залезем. Потом покатаемся. Полетели. Ой, быстро. Сколько минут прошло? 15, 40, 45 минут прошло. Уи, крутимся. Что-то тихо там. Может, все-таки попробуем сон. Блин, почему не работает? Иногда не работает он. Или это выключили. Выключили, теперь не взрывается. Камера. Ой. Ничего не вижу. А все. Приехали. 2 руки потеряли, 1 нога осталась со мной. Все, да блин. Что? А почему? А ты разговаривать умеешь, а не смайликами? А не смайликами писать. А как я пью? У меня же нет руки. Или я ногой пью? Крутимся вот сюда. Я рю как колесо крутюсь. Парень, ты зря туда отправился. Сейчас стиральная машинка вот так сделает. О, вот так сделала. Все. Давай я сюда зайду теперь. Я подаю. Почему меня так трясет? Покрутились. Уи, колесо крутится везде. Все. Сейчас будет взрыв. Уи, сейчас взорвется. Давай. Стоп. Этот звук вернули? Вы знаете, что... Вы знаете, что этот звук вроде удалили. А сейчас вообще-то вот такой звук, когда ты умираешь в Роблоксе. Они что, вернули этот звук? Нога чей-то. Они что, вернули этот звук? Прошлый, старый. О, я только что на голове. Ой, упала. Тут какие-то... Тут люди летают, их руки и ноги летают. Джинсы клевые. Это... Че она падает всегда? Че с рукой это? Че с этой... Не успел. Все, наконец-то зайдем.
Рэгдаун упал. Вот. А что с моими руками? Они чуть немного странные. Ой, капец как длинный. Ой, или смотрите, оп. Ой. Я залезла на эту штуку. Там кто-то упал. Там, кстати, чел, который тут залезть, он, походу, команды какие-то использует. Вроде это команда, которая ты умеешь летать, это называется вроде... Это команда называется, которая летать можно, но я не знаю, как это сделал, вроде тут нельзя. Фу. На этой машине сработал. Ну, парень, походу, какие-то читы, что ли, включены. Ну, мать. Да, смотрите, не работает. А не, подожди. Может... Сейчас, подождите. Фу. Ой, не то. Вот это. Да, чуть не работает. Либо надо читы какие-то купить. Ой, не купить, а как-то сделать. Чё? Вставай. Мы еще один какую-то игру поиграем. Кстати, в игре с котятами там вышло новое обновление, но вот на это все, но пока это ролик сделал. Там игра с котятами вышло новое обновление. Ой. И я сегодня, наверное, покажу, может, и поиграю, и сниму. Ну, на этом все, и всем пока-пока!